да? Пахлава медовая по 80, трубочки со сгущенкой по 60. Сладкая вата, попкорн тоже по 60. Есть пиво по 80, черноморская креветка по 200 гривен, 100 грамм по пакетам все расфасовано. И также гренландская за 150. Кукурудза. Кукуруза будет завтра по 120 за качанчик. А можете показать? Да? Дякую вам.